Очередной раз вышел в лес попить чаю. Сегодня специально утром не стал пить чай. Пораньше собрался. Ушел. Погода нормальная, ветер сильный. Сегодня костер в бочку сделал. Чай мгновенно вскипел. Одну кружку я уже выпил. Сегодня на лыжах прямо до сюда прошел. Снег вообще отлично держит. Давно снега не было. Но сегодня обещают снега. Вот, посидим, послушаем. Птички иной раз пролетают, посвистывают, почирикают. На ручье никого нет. Зверька, видимо, я спугнул. Он ушел. Не захотел со мной в соседях обитать. Вот так вот. Сегодня подольше костерок поснимал, чтобы и вы посмотрели, послушали, как потрескивают дровишки, как сияет пламя, угольки. Но запах, жаль, что не передается. Запах, ароматный дым. Ну вот и все на сегодня.